Всем привет, с вами Дрищи Блогер. Сегодня у нас покраска Шкоды пикап. Был поломан уголок этот, стекловолокно, будка. Сделали, зашпаклевали, сейчас будем грунтовать. Приятного просмотра. Жидковат, наверное. Отличный. Много грунта разбодяжил. Да. Процесс обезжирки очень сложен и доступен не каждому. Ведь обезжирить деталь — это пипец как сложно и вообще очень важно. Не будем разглашать технологию, как это делается. И будет нормальное новое ведро. Понеслась? Отдай! Грунт ложится на мокрую, чтобы аж мокрое оно было. Припылять его нельзя. Первый слоек пойдет. Идет.